Ёлки-то, о ёлки, где она будет творить. И вот они здесь уже творят. Алиса купила себе участок мечты. О, дом 2. Внутренние сырники. Так, мы поставили лесенку с Алисой. Как смогли. Истинная женщина. Так, мы не рекомендуем делать. Мне даже микрофон не нужен. Ну все, мы приехали. Главное, я приехала, увидела этот домик. И первый вопрос Алисе хотела задать. Кто тебе это построил? Ну и что? Ты посмотри. Обалдеть, как парковка-то встала. Кстати, я никому пока особо не показывала твою парковку. Вот именно хотела, чтобы ты сама рассказала. Ты же здесь больше форму эту. Я только это делала, как ты хотела. Не-не-не, ты посмотри. На вот эту, для этой красненькой машинки мы делали эту парковочку. Обалдеть. Едешь вот такой по узенькой. Кстати, вот здесь по этой узкой дороге кран, манипулятор. Это было, конечно, очень... Ёлки-то, о ёлки. Алиса, ёлка у тебя, по-моему... Я не знаю, что здесь лучше. Дом или природа. И сегодня такая погода классная. Никого нет. Посмотрите, вот это у нас крыльцо. Крыльцо, я потом еще покажу вам террасу. Крыльцо, именно все. Здесь очень маленький участок, я думаю, это прекрасно видно на территории. Мы не могли делать большую парковку. Там на парковке у нас вот эта часть парковки. Далее у нас техническое помещение, в которое уже Алиса приезжает. А вот здесь мы сразу должны были видеть аккуратный вот такой домик, потому что вот крыльцо, вот эти все затесы, которые все здесь смотрятся, они уже дают это настроение. И стойчки, которые нижние, большого диаметра, они начинают как раз эту историю этого домика. Такая тишина. У Алисы очень крутой участок. Я, кстати, здесь первый раз. Она большая молодец. Она мне готовила фото, видео этого участка для того, чтобы я могла понять, что же все-таки это такое. Я была влюблена. Кстати, Алиса, я тебе скажу, почему я решила с тобой тогда... Я зацепила именно этим участком, потому что всегда архитектору интересно поработать... Да, потому что когда ты встраиваешь вот такой дом, относительно вот этих елок мы встраивали, это вообще бобровая хата, потому что у нас здесь бобры. И вот они здесь уже творят, да, Алиса? Да. Алиса с они ними натворили здесь болото. Здесь как в сказке. Елки, сосенки. Как я всегда вам говорила, что участок всегда намного важнее, чем дом, который вы смотрите. Алиса купила себе участок мечты. Он маленький, небольшой, но за счет того, что здесь рядом вот такой лес, ощущение, что ты в единении с природой. Так что выбирайте участки для себя. Многие ее не поддерживали. Когда Алиса начинала строить этот дом, ее даже близкие не поддерживали в том, что она начала делать. А сейчас, как я понимаю, людям уже выстраиваются в очередь, которые хотят сюда приезжать. Можно здесь прогуляться, можно подышать. И главное, здесь никого нет. Вы слышите? Мне даже микрофон не нужен. И я, надеюсь, буду к ней приезжать в гости. Сейчас мы пойдем смотреть домик. Как я буду отсюда уезжать, я не знаю. Смотрите, какая природа. Какие елочки. Как здесь будет красиво зимой. О, Алиса пошла бороться с бобрами. Мы сейчас за этим понаблюдаем. Сейчас мы Вот это вся территория, которая здесь, это, конечно же, не является участком Алисы. Она не планирует здесь ставить забор, все облагородит, чтобы все было вместе. Вот тут им уже бобры натворили. Все, мы идем к дому. Вот у нас домик. За счет величественной террасы, вот у него терраса,
Мы сделали акцент. Задачу перед нами Алиса ставила, что дом был не очень высоким, чтобы вот даже второй этаж у нас там не сени, не полноценные мансарды, там больше полежать, книжки почитать. Но сделали вот такую акцентную группу, она дает вот это настроение. Стойки по проекту идут кедровые. Я редко делаю так, всегда в основном у меня не смешиваются породы. В лучшем случае могу лиственницы на первый. Почему это было сделано? Это было сделано потому, что у нас вот эта парковка с технической зоны, она сделана из кедровых балок. Вот к нему. Первую. Это был мой подарок, на самом деле, Алисе, потому что она настолько с такой любовью относится к своему дому. И нам нужно было придумать небольшое строение, где сможет она хранить какие-то вещи, и чтобы была возможность, где поставить машину. Видите, у нас тут чуть-чуть остается, и уже сразу начинается домик. Споры были по этой кровле, Алиса, помнишь? Да. В сети. Наругали нас, Алису, даже мой Дмитрий Петров, строитель, защищал ее. Здесь идет металлочерепица. Ребята, первое. Рациональность использования бюджета никто не отменял. Алиса сделала много, чтобы построить дом своей мечты. И второй цвет. Алиса у нас истинная женщина, поэтому красный цвет ее любимый. И это очень красивый цвет, это красно-коричневый, он очень хорошо сочетается. Вот этот цвет стоек, который она выбрала, это ее выбор, он тоже достаточно интересный. Алиса, ты большая молодец. Ты скажи, почему выбрала именно такой древесный? Люди спрашивают. Почему такой цвет? Да что-то мы мешали вручную очень много. Ты потом как в доме будешь намешивать? Мешали. Нет, мы процентовку соблюдали, прям записывали все. Это были прям целые математические исследования по процентам. Что доказывает, как надо относиться. Цветов. Вот, он немножко подвыгорит, и я думаю, он будет посветлее. Но дом ты также будешь красить. Дом у тебя он станет... Вопрос, потому что я вообще привержен светлых цветов. Да, мы с тобой тоже смотрели, и он у тебя позволяет быть, ты можешь его сделать светлым. То есть здесь у тебя нету проблем. Хотелось бы какой-нибудь карамельный оттенок такой. Потому что это почему-то ушло у меня в коричневую, в древесность в такую. Ну, я думаю, у тебя и так как бы встанет хорошо, на самом деле. Если будет такой древесный, если он у тебя такой будет древесный, то это будет уже в плане он еще больше станет ближе к твоему участку. Вот он у нас. Было подготовлен вот этими блоками. Так мы не рекомендуем делать, поэтому мы доделали по фундаменту вот такую монолитную обвязку, чтобы поставить сюда вот эти стойки. Вот у нас идет вот эта терраса, потом у нас идет кухня-гостиная, по планировке еще я покажу, и наверху у нас там идут сени. Этот домик мы отправляли весной, и я видела его только на фотографиях. Вот еще это пространство, которое я очень люблю, это Костровище. Это первые придумали дом 2. Да, дом 2 придумали. Хоть за что им спасибо, да? Все, кто сюда не заходит, говорят: о, дом 2. Но на самом деле крутая тема, потому что я начала везде это делать, даже если есть барбекю, вот делаешь что-то, где можно, вот, например, посидеть. Оно вообще прикольно получается. Да, это очень атмосферно сразу. Есть особенность этого участка в том, что самый шикарный вид, самое шикарное место, это вот находится сзади участка вот такая прекрасная природа. И мы, так как были ограничения, мы не могли приходить за пределы участка, мы не могли сделать какую-то дополнительную террасу сюда. И мы придумали вот такой балкончик. Так, мы поставили лесенку с Алисой. Как смогли. Да, ты вообще молодец. Вот, это у нас терраса, это у нас второй свет, потому что мы должны сегодня понять, как у нас получились сени. Все спрашиваете, что такое сени. Именно не мансарда. Ну, сени я люблю, это русское слово, потому что здесь мы добивались пространства, которое невысокое, потому что здесь, да, жилой чердак, вот здесь вот специально стойкой мы открыли,
потому что там будут у нас стеллажи с книжками. А вот здесь у нас балкончик. Пойдемте. Алиса, мне, если честно, так нравится. Вообще. Класс. Мне самой это нравится. Такое Мы так родила его не одна. Мы так ловили с тобой. Мы ловили тут каждый сантиметр, потому что вот выйти можно было вот сюда, вот на участок, чтобы видеть вот эту красоту, сидеть на этом балкончике. Утренний чай и утренние сырники. На балкончике у нас будет ее рабочее пространство, где она будет творить. Она мне сегодня объявила, что, скорее всего, она даже книжки начнет писать. Я этому не удивлюсь. Я сегодня приехала в Москву, уставшая. Уже такой глаз у меня дергался. Я побыла здесь несколько часов, и я себя чувствую прекрасно. Этот проект мы проектировали 1,5 года. И последнее изменение это был вот этот балкончик. Так что очень внимательно к своему объекту продумывать, как это должно быть. Птицы. Да, моя хорошая? Птицы, видишь, рвут. Да? Да, вот тут бобры, птички. Где-то заселилась. Я больше всего боялась, что здесь ты у меня девушка-то ведь большая. Я думала, вот не будет тебе мало. Вот мне вот так классно. А даже мне не мало, посмотри. Вообще. Посмотри, нормально все. Я прям захожу и... Да, и надо было именно такое, невысокое. Слушай, если было выше, было бы не то. Да. Круто, что мы с тобой этот проект. Прикинь, как он здесь несуразно был. Еще Алиса очень просила. Вот здесь у нее есть сосед, и чтобы дом был не выше, чем у соседа. Мы добились этого. И здесь прекрасно. Это Сеня у тебя, не знаю, как ты будешь отсюда гостей выгонять, потому что я бы у тебя вот здесь, у тебя здесь будут, ну считай, вот такие. Мансардные окна. Здесь нет, не мансардные, а у тебя же это. Мы же мансардные у тебя убрали. Здесь будет полноценные окна. И здесь даже, несмотря на соседа, пару елочек сюда посадить вот тут. И вообще будет красота. Крыльцо мы сделали, хоть он и с большими колоннами, он все-таки достаточно скромный. Нету в нем какого-то акцента. Мы работали с готовым фундаментом. И необходимо было сделать вот террасу, которой там внутри кухни-гостиной, которая будет видно. То есть, опять же, возвращаюсь к правилам, канонам, когда вы выбираете участок, когда вы начинаете планировать, обязательно нужно продумать, потому что у Алисы крыльцо на той стороне скромненько. Вот такая величественная терраса, которая будет радовать своим внешним видом всегда, даже ты находясь на улице. Я влюблена в это место. Обязательно сюда мы приедем зимой, потому что зимой это будет совершенно другая картинка, это будет другое ощущение, тут уже будет свежий воздух. И пожелаем нашей Олесе удачи в построении этого великолепного домика. Все, пошел монтаж самой сложной части фермы. То есть у нас пазы чистенькие, все нормально. Да. Потому что мы с Андрюхой разговаривали. Мне очень нравится вот эта кубышка, которая получилась наверху. Наверху вот все становится намного больше благодаря этим панорамным окнам. И все делается по проекту. Здесь будет у нас парная. Надо прощаться, надо ехать дальше. До свидания, мой хороший.